Это самолет история. Я понял. А я не знал, куда съесть. Короче, красивая игра. I'm playing a story. Teleporting. Будем играть от первого лица, как я говорил. Ой, нет. Что тут можно делать? D7, вон там. Мне сказали D7. Давайте быстрее. Запускайте. Давай быстро. Шо?
Экзот. Все. Где она? Перемотаем. Чё все на меня напали, алло? Ставьте лайк.